Зухар, Ваикра. Насколько внимательно должен быть человек величию Господина его, чтобы быть совершенным творением при Творце, ведь когда сотворил Творец человека, Он сотворил его совершенным, как сказано, сотворил Творец человека прямым. В Писании говорится, «Экклезиаст, такой лет семь двадцать девять сотворил творец человека прямодушным, они же опустились во многих ухищрениях». Вот как хорошо, как приятно сидеть братьям. Также вместе сказано Псалом 133.1. «Счастлив Израиль, которых не отдал творец управителю или посланнику, ведь Израиль держится за него, а он держится за них благодаря их любви». Назвал их творец рабами, как сказано, мне, сыновья Израиля, рабы мои, рабы они. Именно в Аикра 25, 55. А затем назвал он их сыновьями, как сказано, сыновья вы, творцу вашему, дворим 41. А затем назвал он их братьями, как сказано, братья мои и ближние мои Псалом 122, 8, и поскольку он назвал их братьями и пожелал поместить в них свою шкину, и он не покинет их, тогда сказано, вот как хорошо и как приятно сидеть братьям также вместе. Нет ни одного слова в Торе, указывающего на слабость или разбитость, и когда ты изучишь это слово и постигнешь его, ты увидишь, что она по силе своей, как молот, разбивающий скалу. Еремий 23, 29. А если слабо оно, то это в тебе сказано, ибо это у вас не слово пустое. Дворим 32, 47. Ибо это у вас не слово пустое, но это жизнь ваша. А если пустое, но то это у вас счастливы праведники, которых Творец обучает глубоким тайнам высших и нижних ступеней, и все это во имя Торы, ибо каждый, кто занимается Торой, украшается венцами его святости и имени, ведь Тор это святое имя, и тот, кто занимается ею, отмечается и венчается святых именем, и знает тогда скрытые пути и глубокой тайны высших и нижних ступеней, и не страшится никогда. Кнессет Израиля предстает перед царем, за Ир Анпином только благодаря Торе, и все время, пока Израиль занимается Торой на земле, Кнес Израиль пребывает с ним. Если они пренебрели словами Торы, Кнес Израиль не может находиться с ними даже одного часа. Поэтому, когда Кнес Израиль стремляется к царю благодаря Торе, нижних сил его растет, и святой царь рад принять ее. И всякий раз, когда Кнес Израиль является перед царем, но Торы нет с ней, сила ее истощается горе тем, кто ославляет высшую силу. Поэтому счастливы, занимающие Тору, тем более в тот час, когда нужно поддерживать от Израиля. Служите Творцу в радости, сказано в Псалом 102 стих. Всякая работа, посредством которой человек хочет служить Творцу, должен вестись в радости по желанию сердца, чтобы служение его было в совершенном... После того, как умер Моше, сказано, и встанет этот народ, и будет блудить. Дворим 31, 16. И такое же горе миру, когда покинет его Раби Шимон, потому что перекроются источники мудрости в мире, и будет искать человек слова мудрости, и не найдет, кто бы сказал его, весь мир будет совершать ошибки в Торе, и не найдет, кто бы пробудил его мудрости. Об этом времени сказано, если вся община Израиля совершит ошибку в Аикра 4.13. То есть, если совершат они ошибку в Торе, не зная путей, и в чем состоят они, поскольку и сокрыто будет от глаз общества. То есть не будет того, кто умел бы раскрыть глубины Торы и пути ее горе тем поколениям, которые будут жить тогда в мире. Творец раскроет глубокие тайны Торы во времена царя Машаха, потому что полна будет земля знанием Творца, как полное море водами. Исай говорит 11.9. И сказано, и не будет больше каждый учить брата своего и каждый ближе своего, говоря, познай Творца, ибо все они будут знать меня от малого до великого. Еремия 31.33. Тот, кто обращается с просьбой к царю, должен соединить святое имя в своем желании снизу вверх от Малхута до Кетера и сверху вниз от Кетера до Малхута и связать все в полном единстве с... В бесконечности и в это единство включить в свою просьбу, кто в мудрости и обращения с просьбой может сравниться с царем Давидом, который охранял вход к царю, то есть был опорой для Малхут, называем вход к царю, именно так это. И поэтому Тора обучает нас путям Святого Царя, чтобы мы сумели пойти за ним, как сказано, за Творцом Всесильным Вашим. Следуйте Двор интернат 5, молитва игла Шафара, который праведник издает трубят в шафар, глаз, исходящий из его духа и души, поднимается наверх. В этот день наверху поднимается и присутствует э, обвинители, и когда поднимается этот глаз шафара, все они метаются им и становятся не жизненно способными, благословен удел праведник, умеющих желание, свои сделать годным их Господу, и знающий, как в этот день с помощью глаз Швара исправить мир, поэтому сказано счастлив народ, умеющий трубить, Псалом 89, 16, именно умеющий, а не просто трубящий. В этот день народ должен проследить, чтобы человек, совершенный во всем знающий путь и святого царя, знающий величие царя, вознес за них молитву в этот день и взывал, Глаз Шифара во всех мирах, намерением сердца, мудростью и желанием, совершенствовать, чтобы благодаря ему, ушел суд из мира. Сердце мое законодателем Израиля, покровителем народа, славьте Творца. Шафтим 5.9. Все желания, все сердца, с помощью которых человек должен притягивать благословение сверху вниз, чтобы объединить святое имя, он должен привлечь в молитве к Творцу в желании и в намерении сердца глубокой реки той Збины, как сказано, из глубины звал я тебя, Творец. Псалом 131, потому что там в высших глубинах заключена наибольшая глубина, так как они являются высшим началом, которым производят зевух, соединение Аба, Веима, Хохма и Бина в Бине. Также и здесь сердце мое, законодателя Израиля, это Аба, Ве, има, то есть законодателя, который передает Махин святому Израилю Зир Анбину, происходящему от них. Зар выясняет понятие, и призвал он Моше. Шмо 24.16. Поскольку несомненно, что у этого призыва нет никого сходства с материальным, но, как сказано, словно на языке людей говорила Тарам. Павелонский Талмуд Рахдас 59.1. «Поэтому необходимо понять внутренний смысл этого призыва. Не восхваляет человека в его же присутствии, ибо не раскрывает творец величия ступени, посягающим ее, но лишь после того, как прошла эта ступень, и он удостоился новой ступени, тогда раскрывает ему величие и совершенство первое, поскольку не раскрывает творец величия ступени перед ней самой во время ее действия». Когда жители мира улучшают деяния свои внизу, и суды смягчают, исчезают, то пробуждается милосердие, власть над теми злом, которое пробудилось вследствие сурового суда. И когда это милосердие пробуждается, то наступает радость и утешение, поскольку оно властвует над этим злом, как сказано, и передумал Творец Азеле, Шмот 32,14, и передумал, поскольку утих суровый суд, и правит милосердие. В час, когда смягчаются суды и властвует милосердие, то каждый из мира снова оживает, и они все вместе благословляются. И когда возвращается каждый до своего места и благословляется все вместе, то има смягчается в соединении тех печатей, которые вернулись к ей свойствам, и тогда возвращение называется полным и происходит искупление мира, потому что има мать Восседает совершенной радости, как сказано, дети несут радость матери. Псалом 113.9. Во все времена, пока собрание Израиль находится с Творцом Творец, пребывает в совершенстве и питает этим желанием себя и других. Себя это значит, что он питает себя кормлением от молока высшей имы, то есть получает наполнение бина от этого, получение им питания, он насыщает всех остальных, скармливает их. Все время, пока собрание Израиля находится с Творцом, он пребывает в совершенстве и радости, и пребывает с ним благословение от него исходят, они как всем остальным во все миры. А все время, пока собрание Израиля не находится с Творцом, благословение уходит от него и от всех остальных. Благословите Творца, все служители его, Псалом 134.1, это восславление для всех сынов веры. Кто они, сыновья веры? Это те, кто занимает сторону и умеет соединить Святое имя, как подобает, и восславление этих сыновей веры возносится, когда они встают полночь для занятий Торы и сливаются с мест Израиля Малхут, чтобы восславлять Творца речениями Торы. А в час, когда человек встает полночь для занятий Торы и северный ветер, свечение левой линии пробуждается в полночь, Лань Малхут поднимается и восславляет Творца. И в час, когда она поднимается, сколько тысяч и сколько десятков тысяч поднимается вместе с нею в становлении своем, и все начинают восславлять своего царя. При всеобщем ликовании утренних звезд вострубят все сыны Творца Йова 38.7. Когда Творец является, чтобы радоваться вместе с праведниками в Эденском саду все речи, то есть ступени нижнего мира, Малхот и все высшие нижние пробуждаются перед ним, и все деревья, то есть ступени Денского сада начинают воздавать ему хвалу, как сказано, тогда запоют все деревья лесные перед Творцом, ибо приходит он, Псалом 96, 13, и даже все птицы на земле возносят хвалу ему, тогда выходит пламя и ударяет крылья петуха и он призывает их восхвалять святого царя и призывает людей быть усердными в торе и восхвалении своего господина и служение ему благословена доля тех кто поднимается с ложа своей чтобы заниматься торою поэтому мы видим, как важно изучение Торы, чтобы книга не отходила именно от уст наших. получались мы в день, ночь в ней, как говорится, Иисуса Навина 1.7, и чтобы наша воля была постоянно в изучении, в размышлении Торы Святой, чтобы, как сказано в Псалме, именно первым, чтобы раскрылись нам эти тайны Торы, и мы могли возвещать именно миру. Поэтому мы обязаны именно услышать этот голос духовный, чтобы уразуметь все это, что говорит нам Загар.